12 июля. Решил выехать на озеро Иван. Вообще хотел с утра сегодня выехать, но утром проснулся. 4 часа был сильный ветер. Дождя не было. Да, до этого, вот уже не знаю, неделю, может быть, больше. Ну, с какими-то перерывами дуют дожди. И вот сегодня вроде с утра был дождь. Я уснул. Потом днем проснулся, сделал дела, смотрю, погода вроде нормализовалась, ветра сильно не было. Думаю, надо ехать, значит, на вечерку. Приехал. Время что, 3 часа 3, наверное. И практически шторм, такие волны. Ну, естественно, домой не камильфо ехать. Будем пытаться. Встал с этой стороны, потому что не знаю, как дороги подмыты везде после дождей. Где можно съехать, где нельзя съехать, непонятно. Там вот водой все заливает, блин. Наверное, надо это одевать эту штуку, дождевик. Да уж, простое это дело. Скажу я в такую ветрищу. Жесть. Короче, пока так тогда закроюсь. Чтобы водой не закидывала задницу. Да, взял. Везет с погодой в этом году вообще прям капитально. Короче, первый сход был. Небольшой шнурок клюнул. Пока камеру снимал, сошел. Я уж, честно говоря, думал, что, наверное, ничего сегодня не получится поймать, потому что далеко выплывать очковато. Лодок вообще нет на озере. Ну, вернее, есть 2 штуки. Вижу 2 вот здесь по берегу стоят ребята. Нет, 3 по берегу стоят. Ну, все рядышком. Далеко никого нет. И у меня еще лодка небольшая. Была бы какая-нибудь там, какой-нибудь салат 650 с бортами 45. Тогда, конечно, можно было себя чувствовать уверенно. А так заливает, начинаешь плыть, чуть-чуть отплывать, то есть и лодку закидывает просто водой. Если проплывал, где открыто было. Хотя он цепляется все равно. Ну да, под лодкой прямо. Шнурочек. Все-таки взял. Эх, почти за глаз. Как же это? Ну-ка давай сейчас мы тебя сюда. А там у нас якорь, да? Ну, давай якорь обойдем. Чтобы мне тебя взять-то было поудобнее. Еще и промазала. Дружище. Эх, как же так-то ты, а? Может ничего? Вроде ушла. Ай, Теревич. Ну, мелко и все в траве заросло. Надо будет туда, где хотя бы проводки можно сделать. Я думаю, там рыба будет лучше клевать. 3 метра будет оптимально. Если еще трава невысокая. На свой страх и риск отплыл еще от берега подальше. Качает знатно. Вот здесь пока поклевок нет. Там только трава клюет.
Капал дождик. Что я не понял? Травушку подцепил. Нет, щучка. Еще одна. Небольшая тоже. На таком ветре, блин, даже хрен поймешь. Ну, щучка, да. Ну, это поприятнее. Да, это поприятнее щучка. Тихо, тихо, тихо. Куда ты? Да это почти под килоху, ребята. Это под килошку, блин. Сейчас тауба не ушла. Ну, наверное, не килоха, но это поприятный размерчик. Да, и закушала хорошо. Можно не бояться. Вот что закроила. Вроде аккуратно извлекал. Ну, что-то закроила. Но упускать отпуск на то, чтобы ждать, когда погода наладится, тем более по прогнозу, весь этот месяц дожди, ну не постоянно, но практически каждый день облачно, там пасмурно, небольшой дождь, на следующий день нормальный дождь. Ну, сложно сказать, но вот прямо смотришь, открываешь на весь месяц. И дожди, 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 пасмурно, дожди, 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 облачно, небольшой дождь, сон, облачно. И вот такая фигня. Плюс рабочий день, да плюс погода не очень, мягко говоря. Ох ты! Ну вот она, которая клевала. Такое ощущение, что окунь, блин. Ну нет, шнурок небольшой. Шнурье. Иди сюда. Иди сюда, тихо ты. Да тихо ты, сейчас отпущу. Тихо, не надо брыкаться. Иди. Зови папу, маму. Килограмм на 5. Хотя бы. Брата, сестру. Вот он. О! А вот это поинтереснее. Может быть. Может быть, он не будет пока передвигаться. Ну нет, такая же, наверное, как была. Как вот я взял, наверное, так нет, поменьше. Ох ты. Ну иди сюда. Чуть-чуть поменьше. Тоже промазала, мажут. Видимо, волны тоже. Да не, меньше. Гораздо. Волны, видимо, тоже немножечко ориентации лишают их. Путают их немного. Их опорный двигательный аппарат.
Пока все мелочевка. Ну, в принципе, это ожидаемо, когда едешь на Иван, что будет куча мелочи. Да, кстати, вот что примечательно хотел сказать, что мысль потерял, сейчас вспомнил. Делал проводку, зацепился за траву, то есть почувствовал, что приманка играть перестала, то есть лепесток крутиться не перестал. Сделал несколько подбивок таких мощных, ну, если можно так назвать, твичевых ударов. Скинул траву, блесна завелась, и тут же атака. Почти сразу же. И такое, кстати, часто бывает. Нет? Ну что ж, еще одна взяла. Ну, хоть не совсем в напильнике. Все-таки после того, как долго не ловишь, в принципе-то такие удовольствия доставляют. Так, ты только это. Вот, не закрывай пока. Тихо, тихо. Блин. Подожди, не закрывайте, говорю. Открой. Да открой ты, ну. Открой ты, ну. Сейчас вторым же зацепишься, блин. Гад. Уже зацепился. Да что ж ты так? Да открой ты, ну. О. Все, открой и держи вот так. Ты посмотришь, какой ты вредный, а. Откройте, говорю. Или выдрал. Но я думаю, без всяких проблем для него. Просто 2 дырки будет в челюстях. Не сильно. Не знаю пока. Села щучка какая-то. Не могу пока понять. О! Сопротивляется. Кто сопротивляется, то легко идет. Не пойму что-то пока. Вроде удары неплохие. На поверхность пока не вышло. Не могу пока понять. О! Да нормальная щучка. Ай, блин. Ай. Двушка была. Не знаю, на камеру видно было или нет. Двушка была. Пока за совком туда-сюда, блин. Блин же, а. Это же гадство. Что за непруха-то? Только нормальная щука так сход, блин. Только нормальная щука так сход. Да ёптить. Хорошо половим. Как-то вот сегодня щуки, я не знаю, засекаются вообще вот. Я не знаю, 2 или 3 щуки у меня вообще засеклись с внешней стороны в челюсти. Одна за глаз. И это сидело, видимо, вообще слабо, то есть. Она там ни свечку не сделала, нифига, просто дванула немножко в сторону, блин, и все, я отцепилась. Мордой при этом немножечко дернув. Хорошая щучка была бы. Да, в такую погоду эта щука была бы просто за радость. Я был бы просто счастлив. Ну, очередная щучка. Ну, такая получше. Грамм 500. Да что ты брызгаешься? Да еперный театр. Иди сюда. Сейчас отпущу.